Ну что, продолжаем ремонт УАЗика. Пройдемся по морде. Ну и так по кругу посмотрим, что успели сделать. Получается, шпаклевали ему спереди вмятин раз. По низу здесь, по правой стороне вдоль пустили трубу. По левой стороне здесь ошпаклевали. Здесь обрезали. Здесь еще нужно будет чуть пошпаклевать. Но это после сварки. Дверь обрезали. Здесь будет кидаться труба. А дальше пошел, то есть по трубе. Здесь немного протянул первые слои шпакли. Так вот сейчас выглядит. Здесь уже начал зачищать.